Если мы открыли дверку не полностью, естественно, механизм автодоводки закроет ее. Обратите внимание, именно закроет. К нему подключается гофрированной трубой забор воздуха из смежного помещения, с улицы, из подвала. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Я рад приветствовать вас на канале Печи Камины. Зовут меня Александр. И, как всегда, по нашей доброй сложившейся традиции, продолжаю знакомить вас с печным и отопительным оборудованием. Ровно 3 месяца назад я в Воронеже снимал обзор на печь Камин R1. Тогда это был еще предсерийный образец. Теперь в июне 2022 года печь поступила в свободную продажу. Ее вы можете купить и заказать в нашем магазине. Давайте разбираться, что же в ней такого интересного. Ребята, это очень интересная интерьерная печка, которая на взгляд многих людей похожа на большинство других печей, которые на сегодняшний день есть на рынке. К сожалению, мы с вами живем в других немножко реалиях в этом 2022 году. И многие бренды, такие как Romatop, ABX, Кратки, они потихоньку уходят с нашего рынка. И все меньше и меньше печей становится именно такого формата. Печей вытянутых вертикальных, печей бочек, да еще и хороших по качеству изготовления. Ну и, соответственно, по ценнику. Высота печи 110 см, ширина 50 см, глубина 45 см. Стекло здесь достаточно большое, о нем, наверное, стоит отдельно будет поговорить, когда мы начнем изучать начинку нашей печи. Но для начала скажу, что ширина стекла 33 см, а высота 41,5 см, и это именно видимая часть стекла, именно полноценные именно размеры по стеклу. Понятное дело, что есть еще там посадочные размеры, и на самом деле стекло чуть больше, но тем не менее давайте апеллировать именно чистыми размерами нашего стекла. Оно вот такое вот полукруглое, что дает большую обзорность из любого угла комнаты, плюс подчеркнет любой стиль и интерьер, который вы хотите задать в своем пространстве. Печь изготовлена из стали. Для того, чтобы посмотреть толщину стали, достаточно нам открыть верхнюю крышку, вот эту. Ребят, хочу отметить, что вот эта вот верхняя крышка, которая идет с отверстиями для того, чтобы у нас выходил через них горячий поток воздуха, она 6 мм толщиной, то есть реально крышка очень толстая, добротно сделанная. Это говорит об отношении компании Остов к своим продуктам. Поскольку сняли мы крышку сверху, заглянем сюда вовнутрь. Здесь сразу бросается в глаза два кожуха. То есть у нас идет корпус основной по печи. Вот он выполнен из троечки и несколько кожухов. О чем это говорит? О том, что температура при топке печи здесь на наружной стенке, она будет весьма мала. И я предполагаю, что это будет порядка там 100-150 градусов. В самое ближайшее время мы произведем монтаж этой печи. И все замеры, естественно, будут в ближайших роликах у нас. Сейчас именно мы разговариваем о конструктиве. Очень хорошо здесь сверху видно механизм закрытия дверки. Значит, вот видно вам, я сейчас дверку открываю. Вот этот, казалось бы, такой простой достаточно механизм с пружинкой, с таким зубом, в который приходит у нас дверка. Кстати, зуба два, один сверху, один снизу. Вот, то есть дверь фиксируется у нас в двух местах. Поскольку дверка такая достаточно большая, то ее фиксация необходима именно в двух местах. Если бы она фиксировалась где-то по центру, было бы неплотное примыкание. То есть бабах, и наш механизм захлопнулся. Давайте еще раз вам покажем вблизи, как механизм закрывается. То есть все достаточно легко и просто. Бах, и закрылся. На дверке у нас такая вот длинная металлическая ручка. Она немножко удалена от стекла. Тем самым это дает ручке не нагреваться. То есть ручка остается холодной даже в момент работы, интенсивной работы печи. Следующий момент, который я хотел бы отразить, это крепление самого стекла. Ребят, ну вот как и в большинстве классических европейских печей, у нас здесь рамки по краям справа и слева.
а сверху и снизу идет точное крепление в двух местах. Вот, стекло прижимается, опять же, обратите внимание, через термошнур. То есть там такой вот очень хороший шнурок. Он же идет здесь по контуру для того, чтобы обеспечить герметичность закрытия дверки. Такой качественный, хороший, проверенный шнур, который служит гораздо дольше, чем обычные аналоги. То есть там из силки шнуры, либо базальтовые шнуры. Он имеет больший срок эксплуатационный. Ребят, хочу отметить также еще один момент по открытию и закрыванию дверки. Значит, представим с вами момент, когда мы захотели открыть дверку для того, чтобы положить дрова туда вовнутрь. И на большинстве печей есть автодоводчик, то есть дверка у нас с вами закрывается. Естественно, горячая дверка будет нам мешать, так как мы вроде бы хотим положить полено туда вовнутрь и будет прикрываться. Что сделала компания Astov? Если открыть дверку полностью, то она фиксируется и дверка нам уже не мешает. Свободно мы положили бревно сюда, полено, ничего нам не мешает, дверка не закрывается. Если мы открыли дверку не полностью, естественно, механизм автодоводки закроет ее. Обратите внимание, именно закроет. Не то, что дверка придет сюда в положение практически закрыто, а именно полностью закроет. То есть вот этот момент я еще раз вам покажу, то что дверка именно закроется. И все. То есть это сделано для максимальной безопасности пользователя, заказчика. Ну и вообще я считаю, это очень такой высокий показатель уровня именно печи на данный момент, потому что в европейцах, как правило, дверка не всегда закрывалась. То есть она доходила до зуба, но не закрывалась. Вот это вот такой характерный момент именно для этой печки. Давайте дальше вовнутрь заглянем. Немалую важность хотел бы уделить именно внешнему виду печи. Здесь помимо нашего стекла внизу присутствует вот такой вот стильный спрятанный ящик, в котором при желании можно хранить дрова, который также используется при монтаже подвода воздуха извне. То есть можно подключать здесь патрубок, внизу стоит, его тоже видно. А к нему подключается гофрированной трубой забор воздуха из смежного помещения, с улицы, из подвала, откуда вам будет удобно. И все это спрятано, все это красиво закрыто. В передней части у нас ручка идет, вот такая вот, плюс-минус. Пламя на горение показано, так скажем, для удобства управления. Очень плавный ход, и ход этот достаточно большой. О чем это говорит? О том, что печка будет регулироваться максимально тонко, настраиваться. Вот именно об этом и свидетельствует вот длина вот этого вот хода нашей лапки по управлению. Заглянем вовнутрь с вами. Что поменялось? Как я вам говорил и как было видно из моего прошлого видео, дожигатели подачи воздуха на задней стенке. Приходит воздух на горение вот отсюда снизу. Самое главное, что воздух приходит у нас вот по этой радиусной детальке, которая находится внутри. Ее здесь вот видно. Вот он. Вот, как раз мы его показываем вам. Вот эта щель, через нее воздух приходит, и эта щель позволяет отсечь воздух и уводить его по задним стенкам от стекла, тем самым образом стекло не коптится. Помимо всего прочего, воздух поступает на стекло еще и сверху, то есть обтекает стекло, чтобы оно также дополнительно не коптилось. Самый классный момент в этой печи: печка подовая, никакого колосника, никакого зольника, дрова горят сверху вниз. Дольше, эффективнее, более чистое горение, выше КПД. Приобретая и покупая эту печку, вы берете прибор технический, который выше гораздо своих аналогов в процессе именно горения. Вся топка печи из вермикулита футурована, такой приятный на ощупь, быстро очищается, дает очень высокую температуру внутри камеры горения. Зуб-отбойник, первый зуб-отбойник тоже из вермикулита, вот он. Если его снять, дальше
отбойник из нержавейки. Его видно. Сейчас я попробую снять листик. Из вермикулита. Вот я его вынул. Вот он из нержавеечки у нас получился зуб-отбойник. И только после этого пламя уходит у нас туда, в дымоходную часть. То есть технологически печка сделана очень классно. Не прямоточка никакая. Все горение происходит внутри. Чуть не забыл еще один очень важный момент. Сечение дымохода 150 на печи, и производитель сразу же позаботился о сборке дымоходной системы по конденсату. Ребят, акцентирую ваше внимание, хочу вам показать, что в 90% печей сборка идет именно по дыму, то есть дымоход насаживается и входит туда вовнутрь. Здесь дымоход по конденсату, то есть видно, что он вот встал, и здесь есть вот специальные такие пазики, 3 лапки, на которые опирается наш дымоход. То есть по большому счету мы уже не нуждаемся в антиконденсационных вставках, а сборка дымохода идет сразу же по конденсату. Это хорошая такая примочка для отечественных печей. Друзья, и выход дымохода на этой печи, он универсальный. Он может быть сверху, либо сзади. Снимаем заглушку, переставляем патрубок, и выход у нас дымохода происходит в стену. Это тоже немаловажный нюанс удобства монтажа печи. Ну что ж, друзья, вот такой кратенький обзор у нас получился на печь-камин от компании Astov R1. Печку можно заказать по ссылке в описании ролика. Не забываем подписываться на канал, ставить лайк, ждать новые видео, потому что совсем скоро печку мы поедем снимать уже у заказчика на объекте, растопим, порегулируем. В общем, все впереди.